Діти зростають і зростає їх потреба в розвитку в розумінні дорослих тем, в тому числі і розумінні таких питань, як секс, звідки беруться діти, чим фізіологічно відрізняється дівчинка від хлопчика. І дуже часто батьки опиняються в розпачі від того, що не знають, як правильно себе вести, які правильні відповіді дати своєму малюку, який вже цікавиться досить дорослими темами. Уже з раннього то тобто приблизно... С трех лет ребенок начинает идентифицировать себя как мальчика или как девочку. Подтверждением тому являются слова родителей. Часто я слышу о том, что папы девочкам говорят молодец. Это неправильно. Надо говорить умничка, для того, чтобы девочка чувствовала себя не молодцем, а умничкой или э, мама сыну говорит какая ты у меня умничка или какой ты у меня там э, лапочка это неправильный посыл мамы потому что тогда как будто бы мама не видит о том что это мальчик у мальчиков машинки а у девочек куколки они отличаются волосами голосами они по-разному іграється. у дівчаток є помада, а мальчиков ні. Дівочки тіла ногти. Дуже важливо визнати за дітьми право ставити питання стосовно різниці статі, сексуального життя і право отримувати правдиві відповіді від своїх батьків, якщо дитина уже підпідросткового або і віку, и он задает эти вопросы, и глаза хитрые становятся, значит, скорее всего, у него уже есть какая-то информация. Возможно, даже информация у ребенка неправильная или как-то извращенно преподнесена. И ребенок сейчас обращается к вам как к эксперту, как к человеку, который может все по-настоящему рассказать. В этот момент многие родители сталкиваются со своим стыдом, и они, например, просто отправляют ребенка, говорят, не задавая такие вопросы, думая лучше про математику. Да? Или э, родитель сталкивается со стыдом и говорит, иди поговори об этом с кем-то другим, не со мной. Да? Иди поговори с папой, или иди поговори с мамой. Или э, человеку взрослому так стыдно, потому что он на самом деле не знает, как разговаривать про это. Родители, крепитесь. Ведь э, то, что спрашивает у вас ребенок, это на самом деле правда нашей жизни. И это не только физиология, это и отношения взрослых. И где же ребенок научится правде, если не у вас? Тогда э, скажите своему ребенку о том, что вы... В даний момент не готовий, щоб йому ответить на вопрос, але ви этому вопросу і ответіте. Діти дуже потребують наших точних і простих пояснень, тому що питання залишені без відповідей, вимушують дитину придумувати власні пояснення, які зазвичай бувають далекі від істини, і викликають у малюка побоювання і страхи. Не бійтеся розповісти дитині надто багато. Вона засвоїть рівно стільки, скільки в змозі переварити, коли дитина підросте. она до вас за додатковыми разъяснениями. Важно отвечать на эти вопросы. Важно называть вещи своими именами. Например, э, иллюзия о том, что э, детей приносят аист или появляется в капусте, уже давно не да? э, Все знают, даже маленькие дети, о том, что ребенок появляется у мамы берутся из животика. От мамы. До этого он плавает в яичке. Берутся, потому что берутся что-то. Отбиваются. Дети берут из дома. Я вам этого рассказывать не буду. Но мало кто понимает, какое содействие в этом оказывает папа. Первое, важно рассказать о о половых органах, которые есть у девочки, которые есть у мальчика. Рассказать о том, что благодаря только двум функциям организма мужчины и женщины может появиться ребенок. Второе. Важно рассказывать о том, что э, отношения ⁇ это самое главное отношения взрослых людей. Что если есть любовь, и отношения между мужчиной и женщиной ребенка ждать легче, приятнее, и это превращается в праздник. Чтобы появился ребенок, надо захотеть. Надо, чтобы э, девушка с дядей любили друг друга. Через несколько времени он, он, он будет животик большой, и тогда надо просто ждать, чтобы ребенок захотел же водиться. Детячий центр Кандебура развивается из с вашими детьми и вами. Уважаемые родители, я вам очень желаю уверенности в том, что вы можете дать опору своему ребенку в разных вопросах, в разных жизненных ситуациях. Я вам желаю развития и познания того, что еще может у вас быть рядом с вашим ребенком. Звертайтесь до фахівців дитячого центру Кандибура і вам завжди радо допоможуть знайти правильні відповіді на всі ваші запитання.